В мое окно весна стучит, весенний звук везде звучит, цветущей веткой машет мне, приснилось, словно все во сне. Я слышу птичий разговор, ко мне ворвался он во двор. Они на веточках сидят, мне о весне все говорят. И солнце в небе улыбнулось, в пушистых облаках проснулось, лучами их там раздвигает и в небесах еще зевает. Лучи на землю устремились, деревья даже удивились. Весна в лучах везде летает, моя земля вся расцветает.